Тише, тише, не будь... Черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Что за шум? Не забудь вернуть все на свои места. Вот же дрянь. Труба лопнула. Кто выключил обогреватель? Думаешь, я слепой? Что там случилось? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
случилось? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Видимо, показалось. Что там случилось? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план.